мне установили какую-то черри цезарит там, или цесарит, короче, какую-то говно сигнализацию, вопросов, установили, да установили, да. Бесплатный сыр, что, только, неправильно, дареному коню и зубы не смотрят, да, так правильно. Вот, поставили, да поставили. Но, знаете, в чем прикол? Я мог только открывать и только закрывать автомобиль. То есть сигнализация, да, которая я почитал про нее, она умеет там, по просадке аккумулятора, по управлению климатом, управление там, всем, то есть очень большой